Всем привет! С наступившим Новым годом! Шикарная погода, кончились дрова. И самое хреновое, что отказывается заводиться штиль 250. Уже и бензин поменял. Придется карбюратор скрывать. Дров остался на день, на два. Хорошо, сосед у меня отличный мужик, Янка. Вот, вышел ко мне на помощь. Второй сосед там, дядя Леша. Говорит, бери у меня дрова. Ну, блядь, брать и дрова. Потом, блин, хер их отдавать. Ой, так что вот так вот. Прям около участка нашел я два дуба. Сейчас мы их потихонечку урабатываем, ушатываем. Так. Как-нибудь вот так ее поставим. О! А группы никакой нет, или может какой-нибудь веер так засунуть, и может так туда. Лом! Давай ломом попробуем. Сейчас попробую. Так, сегодня у нас солнце. Вчера мы хорошо поработали в лесу. Много завалили деревьев, много попилили. Вот, часть я вынес. Часть придется выносить сегодня. Целый день придется работать. И сегодня будет самое мое любимое занятие, надеюсь, это почистить говнецо перепелок. Обожаю это занятие. Да, прям рвотного рефлекса. Почему такая спешка с дровами? Потому что завтра, возможно, начнется оттепель. Ну а так вообще посмотрите, как здесь прекрасно, солнышко. Ну, морозец легенький, там 4-5 градусов. Уже почистил дорожки до автомобиля, до входа в лес. Основную дорогу прочистил, чтобы тачка вот она каталась, нормально все было. Вот такая у меня приспособа, но я покажу, как она работает. Вот, у меня, я говорю, две щетки. Вот они. Одна где-то здесь, вторая, наверное, в дом зашел. Вот этой метелкой я сметаю. Надо ее перевернуть, чтобы снег на ней не накапливался. Это я сметаю в лесу. А маленькой жесткой щеткой уже вот здесь я сметаю. Опять же, почему сметаю? Потому что остатки снега, когда заносишь в теплое помещение, начинают таять, дрова сыреть. И повышается влажность воздуха. Этого мне не нужно делать. Потому что, ну, как бы влажный воздух мне не нужен сейчас. Мне нужно, наоборот,
Друзья, лес дышит, живет. Сойки, какие-то другие птички. 1000 лет не видел снегиря. Наверное, его и не будет. Перевелся снегирек. Вчера тут мы пилили. Пилили хорошо, но ужасная метель была. Вот там вот лежит сейчас. Вот он мой дуб. Вон вчера мы с Генкой завалили еще один дуб. Штуки 4 здесь висят. Очень тяжело их было сдергивать. Мы, ребята, уже не молодые, спины. А вот. Ну и что? Вот. Вот это все мне нужно перетаскать. Где-то он здесь. Дятлу, кстати, очень нравится. Ребята, отдышка ужасная. Подметал здесь сейчас все. Дятлу очень нравится, как поет самец перепела. Он каждый день прилетает и слухает, что там происходит. Вот такие вот у нас дела. Соек много разных. В общем, всего живности завались. Но если он уже стучит по этому дереву, значит, этому дереву хана. А если ему хана, то это наши дрова в перспективе. Друзья, ой, забыл очки надеть, хотя именно макушки. Вот вышел из снега, ой, из леса. Посмотрите, какая красота. Вот стою и греюсь на солнышке. Хотя сегодня 4 только января. Такое счастье, друзья. Сантиметров 40 снега. Вроде натоптали, а за ночь еще 15-20 выпало. Ну и я не Ленин. Бревнышко 25 килограмм уже мне не так просто таскать на себе. Опа! Разгружаем. Надеваем очки для красоты. Опа! Так лучше, мне кажется. Снова в лес. Мне нужно сделать 15-20 ходок вот таких вот, да? Ну, 15 на 25, 4 сотки. 400 кг. А если 20, 500 килограмм. Ерунда, ребят. В таких случаях я все время вспоминаю Никарагуа. Какие-то другие страны, где люди просто с нищеты, с голода дохнут. А мы тут что? Жиробесимся. По лесам ходим, дрова собираем. Так. Классно. Немножко тяжело с непривычки. Офисным планктоном быть я уже привык. Да, вот эта зимовка мне дала разнарядку. Ой, бля, разнарядку. Разрядку. О, видите? Вот. Если Генка сейчас выйдет, тоже подустал вчера. Мне 5-й, 10-ка, ему 6-й. Вот, допилим до конца. Вот это вот допилим. Вчера упал. Тяжело, очень тяжело. Очень много деревьев в расщеп становится. И мы их на себе дергаем. Ну, то есть там 2-3 тонны на себя. Вот, это непросто. И вот несколько халявных нашли. Пилим их. Вынимаем, а вот там вот получается, ну вот туда упало несколько типа вязов каких-то. Диаметр 70-80 сантиметров минимум. Местами будет доходить до метра. Дерево хорошее. Я, честно говоря, не знаю, какое оно в топке. Про топки, да, ну как бы, как дрова. Вот это отдышка у меня, ёпорост. Надо бросать курить и все остальное. Но там кубы дров. То есть одно дерево кубов 5-7 дров. Там просто... И мы вчера посмотрели, сходили. Надо тоже заниматься этим делом. Ну, а так вот пока, так вот, как это есть. Все идет своим чередом. Так. 4 ходки сделал. 100 уже в тележке. Друзья, многие из вас посмотрят, скажут: мороз. Человек занимается физическими нагрузками
И идет вот легенький свитер, легкие штаны Ададис. Ну, валенки самое главное. И легкий пуховичок такой старенький. Найки. Вот. Скажет, ебанутый ли он? Скажу честно, да, слегенько ебанцой. Но проблема в том, что на вот эти задачи брать мембранные материалы, у меня их до хрена. Качественная, дорогая шматье. Ну, неправильно. Поцарапаться, порваться можно. Вот. Это не та задача. Здоровье, конечно, дороже, но я нормально укомплектован. И я почему на распашку, когда нет мембраны, хлопки, всякие шерсти, они все время задерживают влагу. Спина мокрая, попа мокрая, ну, поясница. Вот, и мне проще быть в легком холоде, чем потом шмотки сушить и немесилит с немесилом пить. Это ерунда. Это так, это отвлечение. Шикарная погода, шикарная, друзья. Вот такое счастье, что я здесь остался. Друзья, надеюсь, будет слышно. Вот эти два дерева. Слышите? Они уже умерли. Их тоже бьет дятел. Слышите? О! Где-то что-то происходит и где-то что-то скоро упадет. А у меня вот здесь недалеко деляночка моя. Вот русский экстрим, русская зима, русские забавы. Майами-Бич превратился в Майами-факин-Бич. Почему? Только солнышко ушло и сразу мороз. Такой хороший, десяточка хорошая. Навсегда в сланцах. Посмотрите, какая красота. Ясное небо. Шикарно все. Вот, все дрова переработаны. Все, что вот было здесь, все занесено в дом. Там все это сушится. Вот здесь тоже, вот там тоже дрова. Тоже они сушатся. К сожалению, физухи не хватило. Старею. Вот, не все я смог вынести из леса. Там еще лежит на 3-4 ходки. Вот. Но самая херня на самом деле. О, так, сейчас что-то надо приготовить. А что готовить? Ничего не хочу, друзья. Хочу просто отвлечь, лежать, какое-нибудь кино посмотреть, да? Получится, не получится, не знаю. Ох. Это, знаете, как сказать, счастье и несчастье. Очень много дров, это позитив. И сейчас я делаю первую протопку. Мне повезло. Ну как повезло? Везет тем, кто везет. Я умею управлять своей печкой. Вот. И управляя шиберами, я могу иногда добиваться поразительных результатов. Да? То есть вот я последнюю закладку делал в 11 часов вчера вечером, да. А сегодня в районе 2 я открыл топку и вижу, там еще тлеет, дотлевает. Большие такие головешки, да, там уже немножко осталось. И, собственно говоря, с этого я стартанул. И сейчас я делаю протопку чисто на коре. И как вот сейчас я сам изумлен, потому что она прекрасно горит, она прекрасно стартует. От нее дохренища золы. И самое главное, вот жар. Вот я сейчас вот открываю, сейчас. Опа! Вот жар, вот у меня прямо идет жар. То есть вот кора тоже имеет место быть. Друзья, вот когда нужно быстренько подтопиться, сухая кора. Сейчас у нас мороз, десятка. Вот. Там вчера была 5, 7, там, ну, по-разному бывает, в зависимости от солнышка и так далее. Вот, я сейчас сижу, вот, у меня, ну, там, градусов 7-75. Ко мне подходит, а я сижу буквально в метре. Закрываю печку, потому что ее основная задача в данный момент — это прогреть каменку. Нефрит. Прогреть русалку нефрит. Мне еще много нефрита. Тоже нужно его как-то греть. Так, сейчас я пойду, наверное, чем займусь-то. Займусь я вот чем. Ведро. 2-3 ведра возьму. И буду носить снег, чтобы пока здесь все горит, снег таял. Вот, а мне было чем поить кур.